Здравствуйте, мои дорогие! Сегодняшняя тема – бронхит. Кому сегодня не знакомо состояние непрекращающегося и не поддающегося лечению кашля, часто переходящего в одышку? Хочу предложить вам несколько проверенных рецептов для борьбы с этим недугом. Рецепт Антоновой Анастасии из города Ельня. Этот рецепт испытан ею и ее многочисленными родственниками. Рецепт прост. В неподгорающую посуду кладем 300 грамм сливочного масла и ставим на медленный огонь. Когда оно растопится, но не нужно, чтобы кипело. На протяжении всей вот этой процедуры будете готовить, не нужно, чтобы кипело. Добавляем 300 грамм меда натурального и доводим до однородного состояния. То есть ждем, когда мед распустится, то есть растает. Затем добавляем 1 стакан сахарного песка, перемешиваем и опять ждем, когда все распустится. И добавляем 100 грамм какао-порошка. Получается 800 грамм шоколадной массы. Пока она теплая, нужно перелить в стеклянную посуду под крышку и поставить уже в холодильник. Срок хранения до года. Принимать 1 столовую ложку на стакан горячего молока. Получается что-то вроде какао. Пить можно сколько хотите, но не перед выходом на улицу. А этот рецепт от Натальи Сыровой из Евпатории. Он достаточно старый. Стакан водки, стакан масла сливочного, стакан меда, 100 грамм какао, 100 грамм козьего жира внутреннего, 3-4 больших листа алоэ. Все это томить нужно в духовке 2-3 часа. Закипать не должно, так как мед теряет свойства при закипании, уже при 40 градусах. Лечит такое лекарство даже туберкулез. А Ирина Останкова из Красноярска тоже поделилась рецептом еще времен Гражданской войны. То есть этому рецепту почти 100 лет. Внутренний жир свиной перетопить и остудить. Но остужать не в холодильнике, а при комнатной температуре. Добавить столько же по объему меда. Ничего не нужно нагревать, а просто хорошо перемешать до однородной массы. Хранить все это нужно в стеклянной посуде, в холодильнике, под крышкой нужно хранить. Лечит это лекарство все легочные заболевания простудного характера, туберкулез и затемнение легких. Принимать его нужно по 1 столовой ложке натощак до 3 раз в день. Проверено поколениями, которые передают этот рецепт друг другу. А этот рецепт от Натальи Малыхиной для лечения детей. Ложка жира внутреннего любого растапливается до жидкого состояния. Добавляем ложку меда и ложку спиртного. Можно даже самогон добавить. Все перемешайте. Намочите салфетку холщовую или марлю, сложенную в несколько слоев. И делайте компресс на спину и грудь ребенка. Подошву ног также можно растирать этим составом. Этот рецепт, как она утверждает, испытан много раз. Я подтверждаю, и мной испытан, когда у меня заболевали детки. Кстати, рекомендую посмотреть ролик о забытом простейшем средстве от бронхита и кашля. Для просмотра жмите вот сюда. На сегодня это все. Выбирайте, пробуйте. Если понравилось, ставьте лайки. Подписывайтесь и, как всегда, будьте здоровы!